Законопроект 5567 подразумевает собой переходное положение к свободному рынку автомобилей. То есть все мы понимаем, что в Украине должны быть справедливые европейские тарифы на растоможку автомобилей. Но прийти к этому единоразово сразу и быстро не получается, потому что нужно внести поправки во множество законов и законных актов, в том числе и даже в бюджет государства. На этом люди зарабатывают деньги нормально. То есть даже на той же самой растоможке это какие-то страшные, ужасные махинации. То есть, если, ну, как может стоить автомобиль в два раза дороже после растамаживания? То есть, ну, по моей, ну, у нас как бы не страна, ну, не государство для людей, а люди для государства. Как-то надо узаканивать этот момент чтобы это было доступно и ясно для людей. Есть законы, которые позволяют сейчас на данный момент управлять транспортным средством на других номерах, на евро номерах вот, на территории Украины. Есть, так сказать, лазейки в законодательстве. Но наше правительство, это невыгодно, так сказать, правительству по какой причине? По причине, что тот же президент лоббирует интересы автомобилей, таких как «Богдан», ЗАС, это Ланос, Сенс, да, вот эти вот производят. Вы покупаете, ребята, за 10 тысяч долларов Ланос и не покупайте себе нормальную машину. То есть, ну, все предельно ясно и просто. Вот, поэтому законы принять какие-то направленные на легализацию более или менее транспортных средств на евро-номерах невыгодно самому правительству. Вот и все. Я думаю, что должно быть все как-то по закону, правильно. Ну, хотят привозить, пусть привозят. Вот эти налоги, конечно, это сумасшедшие деньги. Может быть, у людей бизнес, хотят зарабатывать так. Я, как говорится, за правильные решения, чтобы все было по-честному. Вот самое главное, чтобы все было по-честному. Полиция разрешает, а потом отнимает. это Это что-то быстро кончится. Сейчас полиция поменялась, я не знаю, насколько они лояльны, не лояльны, то есть, а старая полиция точно на такие номера реагировала, как бык на красную тряпочку. В законе 5567 67 заложен плавный переход э, к свободному рынку автомобилей. Потому как на сегодняшний день очень много людей воспользовались своим правом купить европейский доступный и качественный автомобиль и уже на них ездят для того, чтобы на тот момент, пока мы плавно перейдем к свободному рынку автомобилей и к нормальной европейской растаможке или тарифам нормальной растаможки, э, нужно каким-то образом этих людей, которые уже воспользовались возможностью купить автомобиль, каким-то образом их защитить и чтобы они были в законе. И чтобы к нам э, не имели никаких претензий, никакие ни силовые структуры, ни государственные службы. На данный момент в Украине уже более двух миллионов, это по официальным данным. Я думаю, так, наверное, раза в два больше транспортных средств на евро номерах и просто собственники этих транспортных средств уже не дадут принять какой-либо закон, который запретит им это делать. Вообще у меня была такая идея, то есть купить вместо вот этого ну нормальное что-то. Просто что делать после года эксплуатации? Это надо давать кому-то денежку. Опять же, такие форс-мажоры всякие бывают вывез, ну, обратно она приедет или нет, то есть вот это такой вопрос. Если отечественных автомобилей не выпускаем, то хоть оттуда пусть везут доступные машины. Законопроект 5567 э, очень сильно, так скажем, и плотно подзастрял в комитете Южанина. Э, законопроект на сегодняшний день и не выносят на рассмотрение э, Верховную Раду, и и совсем его не выбрасывают. То есть он в подвешенном состоянии, просто завис и находится где-то там посередине между небом и землей. Наша организация пошла в очередной раз на компромисс. И законопроект пана Бурбака, который назывался 4932, совместными усилиями с группой юристов и с нашими активистами мы доработали по принципу 5567 только законопроект пана Бурбака и в него внесли поправки, которые, возможно, бы подошли и нам, и нашему правительству в том числе. В этом законопроекте есть кое-какие поправки, которые, возможно, бы облегчили жизнь обеим сторонам. Получается, он, в принципе, не настолько давно доработан, это буквально неделя времени прошла, и Получается, что этот законопроект уже 4932 тоже как бы немножко подзависает в комитетах Верховной Рады. В видении нашего правительства э, только свой интерес. То есть если мы платим 2 евро просто в правительство без никаких плюсов и поблажек, так скажем, в свою сторону, их это устраивает. Если же мы просим хоть какие-то э, маленькие для нас привилегии, то их в упор не видят, их игнорируют, и законопроект в очередной раз зависает. Ребята, в нашем государстве это геморрой. А геморрой в том плане, что всех везде наказывают и все. Я думаю, положительно нужно относиться тогда, когда сделают нормальный закон там в Раде, когда они перестанут там это каждый считать, сколько ему придет от этого, а просто для людей это сделают. Хотелось, конечно, приобретать автомобили дешевле, но у нас же государство такое же. Но нужно реализовать все это реально сделать. У нас коррумпированная страна, как бы правительство не заинтересовано вообще то есть э, в как бы, благополучии обычных граждан, то есть в основном люди э, туда проходят для того, чтобы лоббировать свои интересы. Ситуация с полицией и с органами внутренних дел э, в принципе нормальная, потому что законных оснований останавливать и предъявлять какие-то претензии, э, либо там подозрения, либо еще что-нибудь законных нету. Э, патрульная полиция в принципе все ее сотрудники, которые более-менее подкованы, претензий к нам не имеют. Бывают единичные случаи, когда, так скажем, как говорит начальство этих же полицейских, есть человеческий фактор, который не исключен, и периодически мы сталкиваемся с этими проблемами. Ну, буквально, если откатиться назад в события нескольких дней, то мы заметили, что в связи с приездом президента Литвы, и встречи с нашим президентом Порошенком в отношении нас были применены методы, которые я считаю, что не должны применяться в государстве, которое стремится в Европу. Органы внутренних дел совместно с прокуратурой и Главным следственным управлением произвели некорректные действия в отношении нас и попытались на момент приезда двух президентов в нас изолировать и не допустить никаких акций, никаких возможностей, может быть, встречи на нашей встречи с одним либо с другим президентом. А так в целом по всей Украине ситуация положительная. Я в Европу пуэрпу машину не собираюсь брать. У меня здесь нормально. Могу я здесь купить. Или купить ланос да за 4-5 тысяч долларов, или поехать за эти деньги купить себе хорошую «Ауди». То есть машина приблизительно тех же годов будет только уровень автомобилей через три поколения. Поэтому человек рискует, так сказать, ну, можно сказать, чуть-чуть рискует, но при этом он делает выбор в сторону евро номеров. Насколько денег хватает? На такую надо покупать автомобиль. А не выгадывать там что-то, где-то, с чего-то. Ну, если мы сами не можем сделать хороший автомобиль, то дайте людям хотя бы ездить в нормальных автомобилях за небольшие деньги, потому что купив там автомобиль, нужно еще в два раза больше заплатить, чтобы иметь возможность здесь, здесь законно ездить на нем. Я считаю, что наши правители должны делать все для народа. Если народу хочется ездить на дешевых машинах, это в силах наших правителей. И я за, за демократию, за, за то, чтобы народ жил богаче, лучше. Почему мы должны жить бедно? Почему люди должны ездить на велосипедах? Пусть ездят на машинах, особенно на электромобиле.